Но я не пойду туда, подождите, не буду. В процессе. Анечка, мы потому что движение, прям все в процессе. Vehicle. Покрывает максимум две комнаты. Вот yeah. такого размера у вас каждого команды по одному. Это когда вы, ook, да? э, скажем так, большая площадь надо покрыть. Mm -hmm. Желательно от себя далеко бросать потому что покрывает большую площадь. Вторая группа видела, как он работает. Да. Видели? Да. То есть реально, если близко бросили, накрыло и очень приятно. А цей далеко к дачине? А? А цей далеко к Нет, это далеко. Это для того, чтобы прохода где-то да, так. Да. Э, да. Вот такого размера, это большие дымы. В каждой команде по одному. Вот эти маленькие, запомнили, да? Угу. Они поджигаются. Э, теперь начинаем лекцию по эвакуации. То, что вы меня спрашивали. Э -э, какие зоны? Красная и желтая, да? Угу, да. От с какой начинаем эвакуацию? Да, с Красная. Красная. чего начинаем? Вопрос командира По ситуации. Командиру доложили. Должение. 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 Хорошо. Вопрос такой. Э -э, где э -э, у нас должны быть эвакуационные принадлежности или же ручки? Занятый, не заняты. Незаняты, как оно должно быть? В желтой Руки должны быть. Желтые зоны Желтые зоны. Желтые зоны. Хорошо. Все умеют э, пользоваться стропами. Хорошо, сейчас потренируемся. Приемы эвакуации. Поднимите руки, кто знает. Лежа имеется в виду. Покажете. Хорошо. Значит так, теперь разбились на четыре группы, так как изначально у нас было. Десять секунд! Наша группа на месте! у всех есть на одну группу эвакуационная стропа должна одна быть. Поднимите вверх руки. У кого есть? У кого стропа есть? У вас две, дайте. Там с карабинами у вас стропа. С одним. Без карабинов, да?

Не повз ми повземо, ми максимально близько до землі Дозвілість прижимається, Прижимаємо його і прижимає себе. По можливості ми пораненим прикриваємо. Тому що ми вже вже поранений, а ми ще я ще цілий і неушкоджений. важливо від кому залишитися. Тому, е... якщо є така можливість, то поранений завжди має бути з боку вогню. Те саме, ми знаємо, що в червоній зоні ми не знімаємо бронежилет. В цьому ситуації бронежилет пораненого закриває і його, і закриває і вас. Те саме тіло пораненого, закриває якби цей Повзучий комплекс. Яким е, чином це реалізовується на практиці? Маємо. Полягай. Ми наближаємося до пораненого. Ми над нього наблизилися, переконалися, що нам треба його витягнути. Тобі ж ніяк зробити не можна. Є один спосіб його тягнути на собі, на спині. Це спосіб важкий, далеко ви так не відповзете. Ну, метрів 15-20, залежно від того, який поранений, який ви. Ну от його я явно далеко не відсуну, але якось там де відсуну. До цього ми повзаємо до нього з боку. Звідти ведеться огонь, звідти стріляє, я за нього ховаюся. Пораненого кладемо на бік. Таким чином. Тепер ми робимо отаку річ. Ми його ногу закидаємо на себе, пораненого кладемо на бік. І кладемо собі його на стегно. І починаємо отаким от чином відповзати. <рес> як бачите, це дуже тяжко. Це капець, як тяжко, але і другого способу немає. Только рассказывайте, что вы делаете. Ну вот ложим. Вокруг вот него. Вокруг руки вниз. Не можем просто находить. Вот У нас, собственно, получатся в Только стол стоять. Давай, да, вот нас. Да, вот эти понятно. Четверо потянули. Вы знаете, мы чуть другого. Только мы его не поднимаете, вы его каждый раз очень поднять нельзя. Он выскользнет. Нет, он, поверьте мне, он выскользнет через позвоночный отдел. Мы уже пробовали так на видео показывать. Его можно так тянуть.

Що зробити? Під спину під спину, так. З цієї сторони її витягнуть. Таким чином у нас виходить наш поранений в положенні, коли стропи приходять в нього. під

Нормально? А, можно же еще убирать? <blunt animation> <contributing noise> стоп, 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 <forcément, Luxury> вы, вы убили раненого. Ja. Азбардия, здесь Альфа и Бета, неизвестные, но ваши враги. Вы вместе, и вы вместе. С인데? Можете называться нет. Гамма и Дельта, две части противоположные. Но вы одна сторона, и вы одна сторона. Можно будет применять. Дымы. Только желательно не все сразу. Ясно? Да. Ясно? Да. Ясно. Да. Хорошо. Да. Просто Я слышу только команды от командиров, своих золотов. Ясно? Когда вы на две части разделитесь, у вас должен быть снова новый командир. Должны ее выбрать. У вас то же самое. Договорились? Здесь можно использовать лямки, можно использовать дымы. Можно использовать все, что у вас есть. Но при одном условии. Я подхожу, и Игорь подходит. Говорит, кто 200, кто 300, в зависимости от тактической задачи. Помним, да. Сколько должно навести на мысль, что надо эвакуировать? Потери какие? 345 сотых. Какую комнату мы захватываем? вот так. Мы, Еще вы, моя группа, вы уйдете туда. Я вас отведу в ту сторону. Комнату вот в эту квадратную. Это комната. Зайди в эту комнату. Тебя... Но мы там. Где? Там, мы где там, там за рекордору. Рекордору. мы там в конце коридора. А, а это комната, у вас да, цель. Да, да. У вас цель. Выполнение чего? Боевой задачи, тактичного задания. Следующая цель.

Самі сам командир раніше рані не, не Танк... Танк... Антон. Антон. є поранені є. Самі собі допомогу надасте! Штурмуємо! Ви вперед! ти бережіть, засіб може двигатися! А, Раніних евакуюють, оставили раніше, поправили в стірку! Я рай, у... не замком, не мотор, що з ним Я Зато йдемо поти на групах на заборе. Всі тут бігайте, пішли сторону градусів. Замком ділки.

Assunto. Да все, вытягивай! Помощь оказывай! Жанны есть? Жанны есть! Кто? Жанны! <coughs> <tad Oder> <coughs> <camping>. <coughs> Нет, у всех эвакуировали! <mindkeep>. Давайте еще двойка и в да, Давайте, давай. собирайте. Это двухсот. Двухсот, мы собираем. собираем всех своих. Куда, куда, буду, куда, куда ты? Двухсот а складываем просто.